Иду собирать малинку. Вон как у нас красиво. Посмотрите. Лето прекрасное. Вот моя малина. Вот есть немножко. Будем смотреть дальше, где она, малинка наша. Вот она. Есть. Вот малинку я уже собрала. Целый лоток. Поставлю в морозильную камеру, а зимой достанем. Придут дети, добавим сахар или мед и будем пить чай.